Согласно новому докладу, сотни крупных американских компаний могут невольно производить товары, используя золото, добытое с помощью принудительного труда уйгуров в оккупированном Китаем Восточном Туркестане. В докладе, подготовленном Центром перспективных оборонных исследований, также говорится, что финансовые фирмы, такие как Vanguard, Fidelity, JP Morgan Chase и Blackstone, призывали американцев инвестировать в китайские компании, управляющие золотыми рудниками, базирующимися в Восточном Туркестане, через индексные фонды. В докладе, опубликованном в среду, говорится, что существует недостаточный интерес к добыче полезных ископаемых в Синьцзяне на фоне широко распространенных сообщений о принудительном труде уйгуров в Китае. И это несмотря на то, что горнодобывающая промышленность составляет 43% от общего объема производства в Восточном Туркестане, а регион является ведущим производителем угля, газа, золота, меди и железа в Китае. 4 из 10 крупнейших золотодобывающих компаний Китая работают в Восточном Туркестане, где, по утверждению правительства США, происходит геноцид уйгуров путем принудительной стерилизации, ассимиляции, тюремного заключения и рабского труда. В санкционный список вошли 4 компании: Lingbao Gold Group Company, Jiaolin Mining Industry Company, Jiin Mining Group и Shandong Gold Group, вторая по величине золотодобывающая компания Китая. Центр Макмиллана и Уйгурская академия открыли сотрудничество, чтобы провести симпозиум по геноциду уйгуров и выставку уйгурской культуры в Ельском университете 12 и 13 октября. Центр международных и региональных исследований Макмиллана при Ельском университете и Уйгурская академия организуют симпозиум по геноциду уйгуров и выставку уйгурской культуры. Симпозиум призван пролить свет на геноцидные аспекты продолжающегося преследования уйгуров и предоставить платформу для ученых, активистов и членов сообщества для обсуждения нарушений прав человека, совершенных в отношении уйгурского народа, и изучения стратегий решения этого неотложного кризиса. Согласно заявлению правительства США, постановление, ограничивающее поставку некоторых передовых чипов в Китай, было пересмотрено. Это указывает на то, что могут быть введены новые ограничения на чипы, которые используются для искусственного интеллекта. Источники утверждают, что обновление закроет лазейки и добавит ограничения в правила, впервые объявленные 7 октября 2022 года, которые были направлены на замедление технологического и военного прогресса Китая в попытке защитить национальную безопасность США. В то время как не было никаких заявлений от Министерства торговли США, которое осуществляет надзор за экспортным контролем, постановление, ограничивающее экспорт оборудования для производства чипов, было опубликовано для ознакомления 5 октября. Постановление об управлении высокотехнологичными микросхемами и передовыми вычислительными интегральными схемами было опубликовано для ознакомления 10 октября. Европейский Союз, который в последнее время предпринял шаги в отношении продукции китайского происхождения, в настоящее время готовит новое расследование в отношении сталелитейной промышленности. Британская газета Financial Times со ссылкой на 2 чиновников, знакомых с ситуацией, сообщила, что ЕС планирует начать антисубсидиарное расследование в отношении китайских производителей стали. О расследовании планируется объявить на саммите с Соединенными Штатами в этом месяце. ЕС согласился присоединиться к усилиям США по защите отраслевой промышленности от дешевой конкуренции. Сокращение экспорта и импорта Китая продолжилось в сентябре после августа. Согласно опубликованным сегодня таможенным данным, Китай зафиксировал меньше, чем ожидалось, снижение экспорта в сентябре по сравнению с прошлым годом, в то время как импорт понес потери. В долларах США экспорт в сентябре сократился на 6,2% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года после снижения на 8,8% в августе. Экономисты, с другой стороны, ожидали снижения экспорта на 7,6%. В совместном заявлении политические партии, имеющие группы в Великом национальном собрании Турции, призвали партии в Израиле и Газе действовать сдержанно и со здравым смыслом. Мы осуждаем все нападения, непосредственно направленные против гражданских лиц, и методы коллективного наказания, которые углубляют нескончаемую гуманитарную трагедию в Газе, и призываем Палестину и Израиль начать переговоры о прочном мире без дальнейших промедлений, чтобы достичь справедливого и прочного решения на основе 2 государств, говорится в заявлении.